получилось. Да, вот что получилось. Э, напойте песню из репертуара Андрея Кише. Кто это? сердце падаю дождем. Тонко любить, расставаться и любить, наслаждаться весной, но не с тобой. Я улыбнусь, когда заболит душа. Песни до сих пор слушаю, но спевать не буду и не умею. Тонко любить, расставаться и любить наслаждаться весной. Она ну, новую мелодию тебе придумала. Какие-то грузинские я такие песни у меня тонко. Падают дождем. Ну там приблизительно так было. Ну, приблизительно так. Круто! Какие-то грузинские все мотивы такие. тонкая не тонк. Мне а ты себя нравится. в зеркале видел, сущи, ты похож на грузин. Я а когда первый <laughs> раз тебя увидел, я думал, сущи, да? Подхожу, говорю, отцом <coughs> говорит, нет, я итальянец. Мне очень понравилось вот это вот тонко любить, очень тонко любить, ювелирно любить. Ювелирно, да. Новая песня. Подобный вопрос же задали. А напойте нам что-нибудь из репертуара группы «Скай». Да, Спойте несколько фраз из песни группы «Скай». Тебе это может быть. ла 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 Ты так богато старин, я просто не понимаю. Я просто хочу спросить тебя, почему ты настолько красива. Ну, група скай нравиться, але не п'ять Тому що в тебе має бути тільки best friend. Подаруй світло, мені ла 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 ла, -ла. тобі там багато сторін, яких я просто я не розумію. Пам'ятаєш в тебе є. пам'ятай, тебе це не цікав. може бути.